Уважаемые клиенты, к вашему вниманию видео обзор тягача Scania R420 2007 года, выпуска пригнанного из Венгрии. Пробег указанного тягача 990 тысяч километров, он отвечает экологической норме Евро-5, двигатель мощностью 420 лошадиных сил, топливная система H5 с добавлением Blue эксплуатировался в Венгрии. Теперь мы чуть ближе рассмотрим состояние шин на передней оси установлены так называемые бомбы размером 385-55. Вот вы можете убедиться, что состояние еще вполне приемлемое, порядка 40 процентов. Два бака на 700 и на 500 литров. Плачок для блю. С правой стороны сзади резина 315-70. Ну, не в неплохом состоянии это тягач для перевозки тентованных полуприцепов, либо рефрижераторов. Теперь мы с вами переместились в кабину тягача Scania R420 2007 года. Вы можете убедиться в том, что для 10-летнего тягача кабина находится в прекрасном состоянии. Два спальных места все достаточно чисто стояночный кондиционер тоже достаточно очень приятная и, и, и не недешевая опция э -э, климат-контроль автономный отопитель э -э, круиз-контроль с управлением на руле бортовой компьютер э -э, Тахограф. Это никого не удивить тягач э -э, достаточно простой такой спецификации, неприхотливой, на механической коробке передач. В рамках предпродажной подготовки нам и было поменено сцепление в сборе. Ну, Каких-то нареканий к техническому состоянию. Нет. Как видите, машина заводится с полуоборота. Аккумуляторы в отличном состоянии. Работает ровно. И либо замечаний к работе двигателя нет. И для того, чтобы выбрать тягач с пробегом, вам необходимо приехать на 50-й километр трассы Киев-Житомир в центр по продаже техники с пробегом официального партнера в Ускане Украина, где вы можете воспользоваться комплексным решением, а именно получить финансирование от компании Искания Кредит Украина, валюта финансирования так гривна, так, так и евро, воспользоваться возможностью обучения водителей, приобрести контракт на обслуживание тегача, Приезжайте к нам в гости, будем рады вас видеть.